будем орудовать. Кара а, 376 GTX. В общем, мощная, короче, машина. Хорошая, очень конкурентоспособная, быстрая и очень-очень крутая. Ну и кроме всего прочего, Дима решил покатать наших участников по конфигурации. Ой, если мне память не изменяет Super прошлого года с постановкой под светофор, это самая, не считая, конечно, кажется самая развеселая постановка под светофор, там скорость получается порядка 140-150 км в час. И вот как-то так это все происходит. Я могу в пассажирском сидении и дрифтерской тачке уже спать просто. Нет? Давай, катай. С кольцевиками, кстати, реально сложно страшнее. С кольцевиками ездить очень страшно. Объясню почему. Кольцо когда ты едешь с опытным ты осознаешь, насколько нужно быть ну, немного не